привет! Это жизнь в домах на колесах, ребята. Вот такие у нас ситуации, рабочие моменты. Вот мы все делаем. Задавайте свои вопросы. Я приехал с Украины, Одесская область, Болградский район. Вот такие у нас движения, смотрим. Видите, вот такие трубки у нас специальные вообще. И вот этим компрессором, вот здесь оно идет фильтр, мы проверяем трубки, то, чтобы они были пустые, чтобы можно было через них потом прогнать специальный интернет для того, чтобы был очень крутой, быстрый интернет у всех американцев. Ребята, подписывайтесь, задавайте свои вопросы. Может, кому-то тоже нужен интернет. Можем провести, подключить, пробить, проложить, я не знаю, там, ну все, что вам нужно. Так что всем удачи, всем добра.